Возможные причины сильного кашля. Давайте рассмотрим, какие заболевания вызывают сильный кашель, и какие из них сопровождаются повышением температуры. Кашель сопровождает очень многие заболевания, начиная от банальной простуды и заканчивая такими опасными болезнями, как туберкулез и рак. Чаще всего люди кашляют, простудившись. При ОРВИ данный симптом беспокоит несколько дней, не вызывая сильной боли и дискомфорта. А вот если приступы кашля стали длительными, изнуряющими и болезненными, вероятно, это уже не простуда. Если у больного при этом еще и высокая температура, стоит как можно скорее обратиться за медицинской помощью. Грипп. После заражения гриппом у взрослого или ребенка очень быстро развиваются симптомы болезни, высокая температура, от 38 с, очень сильный кашель, обычно сухой. Человека с гриппом мучает головная боль и боль в мышцах. Пытаясь откашляться, больной может чувствовать боль в груди. Насморк при гриппе слабо выражен. В первые дни гриппа следует принять противовирусный препарат, например, на основе интерферона. Антибиотики при гриппе пить не следует, на вирусы они не действуют. Сиропы от кашля можно принимать, только если их порекомендует врач. Главное в лечении гриппа – облегчить самочувствие больного, и при этом не допустить развития осложнений. Необходим хороший отдых, полноценный сон. Питание в острый период болезни должно быть калорийным, содержать необходимые организму вещества. Однако, переедать не стоит, а вот пить нужно больше, чем обычно. Пейте чаи, компоты и морсы, добавляя в них лимон, имбирь и красный перец, это усиливает кровообращение, активирует защитные силы организма. Бронхит. Бронхит – это воспаление бронхов, вызванное вирусами или бактериями. Для бронхита характерно две стадии развития кашля – сухая и влажная. Первые несколько дней вирусного бронхита у взрослого наблюдается мучительный, сильный сухой кашель без температуры, а у детей – с незначительным ее повышением. После перехода во влажную форму кашель становится более мягким, вызывает меньше болезненных ощущений. Лечение бронхита можно проводить в домашних условиях. Сильный сухой кашель у ребенка с температурой 37 градусов лечат с помощью муколитических препаратов. Необходимо добиться перехода сухого кашля во влажный. Для этого нужно пить много воды, чаи, компоты, морсы, грудной сбор. Чем больше жидкости будет попадать в организм, тем более жидкой будет мокрота, и тем более легким будет откашливание. Также хороший эффект дают ингаляции. В раствор для ингаляции можно добавить соду, эфирное масло эвкалипта или чайного дерева, отвар лекарственных растений, ромашки, алтея, солодки и дерре. Закрывающая круглая скобка. Когда сильный сухой кашель перешел в мокрый, прием лекарств можно прекратить, особенно если больной ребенок или взрослый уже без повышенной температуры. При бактериальном бронхите у ребенка поднимается температура 38 и выше, беспокоит сильный кашель. В данном случае имеет смысл принимать антибиотики. Антибактериальные препараты должен выписывать врач. Трахеит. Трахеитом называют воспаление слизистой оболочки трахеи, вызванное вирусами или бактериями. Основные симптомы трахеита – сильный кашель у ребенка, обостряющийся ночью и под утро, без температуры, если инфекция вирусная. Или с температурой, если возбудитель, бактерия, у взрослого или ребенка приступ сильного кашля может спровоцировать смех, плач. Громкий крик, физическая нагрузка, холодный воздух, кашляя, человек чувствует боль в области грудины или в горле, дыхание. Больного становится поверхностным, так как он неосознанно старается избежать очередного приступа кашля. Стратегия лечения трахеита такая же, как и бронхита, предотвращение сгущения и накопления мокроты в дыхательных путях. Чтобы снизить частоту ночных приступов сильного мокрого кашля у ребенка без температуры, укладывайте его спать на высокой подушке. Так мокрота не накапливается в горле, а стекает по пищеводу в желудок. Коклюш. Коклюш – смертельно опасная инфекционная болезнь. Ее возбудитель – коклюшная палочка. В данное время коклюш встречается очень часто, так как не все родители делают детям прививки от этой болезни. Стоит отметить, что привитые дети тоже могут заболеть, но в намного более легкой форме. На ранней стадии коклюша у больного наблюдаются симптомы, напоминающие простуду, насморк, температура 37 градусов и кашель, который с каждым днем становится все более сильным.
В течение 2 недель состояние больного в целом улучшается, исчезает температура, насморк, но кашель становится приступообразным, очень сильным и болезненным. Во время приступа происходит спазматическое сокращение гортани, в результате чего больной издает свистящие звуки, когда кашляет. Этот звук имеет большую диагностическую ценность, благодаря ему врач не спутает коклюш ни с какой другой болезнью. Так как во время приступа человек не может нормально дышать, у него могут наблюдаться признаки удушья, посинения лица, слезотечения. У детей такой сильный кашель может вызвать рвоту. Приступ обычно заканчивается отхождением комочка густой прозрачной мокроты. Именно поэтому одновременно с антибиотиком назначают препараты, угнетающие кашлевый центр мозга. Выбрать необходимые препараты и рассчитать дозировку должен врач, так как коклюш – очень серьезная болезнь, и самолечение здесь неуместно. Так как данное заболевание очень заразно, больного необходимо госпитализировать примерно на 25-30 дней. Воспаление легких, или пневмония – группа заболеваний, при которых в легочной ткани размножаются патогенные микроорганизмы, многие. Бактерии, пневмококки, стафилококки, синегнойная палочка, вирус гриппа, аденовирусы, микроскопические грибы, одноклеточные. Симптомы воспаления легких – резкое повышение температуры тела до меток выше 38 градусов, сильный мокрый кашель, болевые. Ощущение при смехе, глубоком вдохе, крики, учащенное поверхностное дыхание, хрипы в легких, слышны при прослушивании легких. У врача – затемнение на рентгенограммой легких. Очень часто данные симптомы игнорируются заболевшими людьми. Как результат, пневмония – одна из болезней, чаще других оканчивающаяся смертельным исходом, смертность при воспалении легких достигает 9%, несмотря на наличие эффективных медицинских препаратов. Лечение данного заболевания включает антибиотикотерапию, отхаркивающие препараты, физиологические процедуры, ингаляции и прогревание грудной клетки. Обычно больному требуется госпитализация. Туберкулез легких – опасная инфекционная болезнь. Обычно первые ее стадии протекают практически бессимптомно. Некоторых больных беспокоит плохой аппетит, потливость по ночам, вялость, потеря веса. Очень часто туберкулез легких на ранней стадии диагностируют случайно, например, при прохождении плановой флюорографии. В отсутствие лечения болезнь прогрессирует, у взрослого ребенка поднимается температура 37-38, появляется сильный кашель, отхождение. Мокроты с кровью, хрипы в груди, насморк. В тяжелых случаях туберкулез распространяется на другие органы, кости, кишечник, мышцы. Причин сильного мучительного кашля может быть много, но практически все из них довольно опасны. Так что не стоит терять время, обратитесь к врачу как можно скорее. Помните, что даже самые серьезные заболевания успешно лечатся на ранних стадиях. Тест. Почему у вас повышена температура тела? Температура вашего тела выше 37,3. Опишите ваше самочувствие. Вас знобит, чувствуется недомогание и боль в разных участках тела, ощущение ломоты в теле. Есть и другие симптомы простуды, насморк, боль в горле, полная разбитость. Остальные симптомы выражены слабо, но слабость не позволяет встать с кровати. Когда температура падает, рекой течет пот, самочувствие ухудшается с каждым днем. Часом, вокруг вас много людей с явлениями простуды. Вы пользуетесь общественным транспортом и работаете с обществом. Да нет, температура достигает высоких отметок, выше 38,5, плохо сбивается жаропонижающим. Эффекта препаратов, любых, в состав которых входит парацетамол, ибупрофен и аспирин, надолго не хватает. Да нет, не температура либо так высоко не растет, либо сбивается лекарством больше, чем на 6-7 часов. Такое состояние уже повторяется. Недавно, до пары месяцев назад, вы чувствовали очень похожий приступ жара и подъем температуры. Да нет, помимо повышения температуры вас беспокоит насморк, головная боль, боль в горле только какой-то. Один симптом – головная боль, или боль в горле, или кашель, нет больше никаких жалоб. Есть ли у вас какая-то сыпь, локализация не важна. Да, какая-то сыпь присутствует, нет, ничего не наблюдаю. У вас есть какие-то хронические болезни, которые имеют тенденцию к обострению проблемы с печеньем, почками, половой системой, желудочно-кишечным трактом. Да нет, помимо повышения температуры, вы можете
Сказать, что болит какое-то конкретное место, определенная часть тела, например, спина, или живот, может быть горло. Да помимо жара есть выраженная боль в каком-то месте. Нет, чувствую общую ломоту в теле или целый комплекс носоротных симптомов. Есть ли у вас выраженная боль в глазных яблоках, как будто их распирает изнутри или в грудной клетке? Нет, не могу сказать о таком, да, очень болезненные ощущения присутствуют. Способны ли вы в положении лежа на спине согнуть шею, касаясь подбородком грудной клетки, остальные части тела отрывать от поверхности не стоит? Да, упражнение не вызывает дискомфорт, при подобном движении появляется боль в голове, затылке или сразу темнеет в глазах.